стабилизируется все. Тут в финансовом плане достаток идет, богатство и изобилие. Вот то, что долгое время вы ждали. Сложный путь вы прошли, чтобы дождаться такого результата. Сложный жизненный путь. Ученик вы хороший, быстро учитесь ему. Карта обучения. Также это получение информации. Изобилие, богатства. Здесь речь о богатстве. Здесь долгий, сложный жизненный путь вы прошли. Много чему учились, много изучали. Для того, чтобы добиться изобилия, богатства. Карта императрицы. Удовлетворение будет у вас. Гармония и спокойствие. Вот что. Исполнение желаний. Тут карта звезды. Исполнение желаний. Смотрите, будет проходить трансформация. Здесь будет очищение, то, что вам не нужно, то, что отжило себя, трансформация для того, чтобы вам дать новую энергию, новый путь. Кто-то, ну тут кто-то, у кого-то исполнится желание. Долгое желание, длительное, которое вы думали, что вы никогда уже до него не дойдете. Исполнится ваша заветная мечта. Угу. Контроль, контролировать все. Холодная голова, холодный разум. Принимать решения, отсекать легкость от себя будете. Отшельник вы сами по себе. Но тут высшие силы вас прям призывают. Тут обретение силы, либо принятие силы. Здесь обучение, здесь высшие силы выходят, уже маячат вам, уже пора. Уже пора. И фортуна, тут все сильные арканы, высшие арканы. Меняется ваша жизнь. Будет что-то так разрушаться внезапно и неожиданно. Разрушение будет. Угу. Да, сердце разбитое. Ну-ка, сейчас посмотрим, с чем связано. Да, у вас разбитое сердце, боли много, переживаний, страданий. Смотрите, здесь говорится, обман была, хитрость, подлость от какого-то мужчины. Причем резко. Может, люди предавали, те, которые были близки по сердцу, по душе. Тем, кому вы доверяли, да, тем, кому вы душу открывали, тем, кому вы помогали. Вас, ну, обидели очень сильно, у вас были какие-то потери. Но вам не надо переживать, у вас новый путь, новое начало. Угу. Еще император мчится в вашу жизнь, семья, брак, изобилие, богатство. И пока от вас это скрытая информация. Пока скрытая информация, вам нужно что-то отпустить. Это ваш новый путь. И это ваша тайна, которая прописана в этой книге. Это ваша жизнь. Жизнь, где вы будете наслаждаться радостью, богатством, счастьем. Пусть будет так. Принимайте.